Всем привет, парни и девушки, и да, вы ничего не перепутали, вы все еще на Техно-канале, но в этом видео речь пойдет о моих животных, точнее о моих котах, и еще более точнее это будет технообзор на Топу. Топа — это наш новый кот, ему 3 месяца, и про этого товарища меня уже месяц как просят зрители снять видео. В общем, если в целом, то у нас дома живут 3 кота, среди них, то есть одна черная кошка, она взрослая, ей примерно 7 лет, эту мадам зовут Миша, это животное мамы Линды, а Линда — это моя жена, а значит, то есть это кошка тещи. И далее у нас еще есть известный персонаж под именем Жмых, то есть Алмазик. Я думаю, он не нуждается в особом представлении, я уже снимал о нем видео. Обожаю этого кота больше жизни, и вот у нас наконец-то появился третий маленький засранец, и мы хотели его сперва назвать просто как Гном Гномыч, но, знаете, передумали. Потом нам понравилось там одно видео с котиком Максимкой, ну, то есть то вирусное видео, если помните. Смотрите, какой пиздюк, это Максимка. В общем, мы все передумали и назвали его просто Топа, то есть от сокращенного позывного Топаз. Как тебя зовут? Позывной Топаз. То есть у нас есть теперь Миша, то есть Мишка, далее у нас есть Топ Топыч, он же пиздюк Максимка, и Алмаз, или там Бурят. Короче, у нас множество разных кличек, но чтобы они все запомнили свои имена, мы называем их дома просто Миша, Топа и Алмаз. 3 кота в трехкомнатной квартире, это, конечно, еще не конец света, и всем нам хватает места, однако шерсти, конечно, капец. При том, что они еще кушают там на $1 000 000, чтобы оплатить им все эти вкусности, нужно что? Деньги. Правильно, денежки. Поэтому сейчас небольшая реклама, и хочу, то есть вам, своим подписчикам, рассказать об одном отличном IT-телеграм-канале. Называется он Код Дурова. Это место, где быстро, емко и по делу пишут о самых интересных новостях в IT-секторе и технологиях. На него подписано уже более 150 тысяч читателей, и значит, что это уже самая крупная IT-медиа в телеге. Среди их читателей топ-менеджеры и основатели крупнейших IT-компаний. Ребята создают уникальный контент в Telegram, добывают эксклюзивные новости о новых фишках и нововведениях, иногда даже с комментариями источников, близких к Telegram, несмотря на то, что это одна из самых закрытых IT-компаний в принципе, но они это себе могут позволить. Также они готовят интересные обзоры, статьи и интервью. Обязательно переходите по ссылке в описании к этому видео и подписывайтесь. Ну а мы вернемся к теме нашего видео. Итак, хотелось бы больше рассказать в этом видео о самом, то есть о самом младшем в этой шальной тройке, то есть о Топе. И ему буквально на днях, кстати, исполнилось 3 месяца, а взяли мы его, то есть у заводчицы в возрасте 2 месяцев. Он был очень маленьким, и это было самое сложное в первые 2 недели. Он никак не мог, то есть привыкнуть к лотку, он писал на одеяло, он делал это довольно часто и даже закладывал пару раз мины просто посреди комнаты. Однажды я наступил на одну из таких мин. Одним словом, целые 2 недели мы учили его ходить в лоток, потом мы учили его хоть 2 минуты прожить без людей, потому что он постоянно плакал, если ты хоть на секундочку оставишь его в комнате, и спал он только, то есть в кровати, и только рядом с нами. Кстати, я забыл сказать, что это за порода. Это все тот же шотландский остроухий или скоттиш страйт, и это точно такая же порода, что имеет Алмазик. Но этот товарищ чуть отличается все же. Он, во-первых, не длинношерстный, у него чуть вытянутая мордочка, а не приплюснутая. И третье, у него нет в роду всяких там чемпионов, знаете, то есть в истории, что с Алмазом. И он не участвовал во всяких там выставках, в отличие от некоторых. Но что самое интересное, стоит он ровно столько же, 25 тысяч рублей или 10 тысяч гривен. Именно столько стоит сегодня 1050 Ti, но 1050 Ti это просто кусок бездушного текстолита для Counter-Strike, а это живой офигенский код, который сам принес бы тебе, не знаю, плюс 200 FPS только своим присутствием. В любом случае, самое удивительное, что первые 2 дня, конечно, все коты сильно стрессовали, прям вот шипели, знаете, боялись Топу, все же это новенький пришел в их дом, но что очень странно, Алмаз буквально на 2-3 день уже успокоился и принял Топу, хотя, внимание, он все-таки пацан, причем молодой, ему даже 4 лет еще не исполнилось, а вот кошка, то есть Миша взрослая, та, что по идее должна была сразу заменить мамку, то есть Топе, она наоборот дико его боялась, там пряталась, шипела и была довольно агрессивная. То есть если у вас дома уже есть кот, и если вы, не знаю, там внезапно решили взять еще одного товарища или подружку, то именно кот с котом больше вероятности, что они найдут общий язык, нежели взрослая кошка и новый кот. Не знаю, честно, как устроена вся эта вот кошачья любовь и прочие аспекты взаимодействия, однако Алмаз не то, что он просто подружился с Топычем, а напротив, он даже начал защищать его от Миши, если та шипела, то есть на этого малыша, и он стал его защитником, братишкой, он терпел все его кусания, он ни разу не нападал на Топу, и это очень странно. Возможно, это связано с тем, что у них одинаковая порода, возможно, если в доме 2 кота, то им проще поделить свою территорию, без понятия, но сейчас это крутые друзья, и спят они вместе, и дерутся вместе, и кушают вместе,
вынести, и даже Топа временами закапывает какашки Алмазика, если тому абсолютно лень. Миша, кстати, тоже успокоилась, она увидела, что Гномыч не вызывает опасности и больше не боится его, однако странно, все-таки, знаете, вот малой абсолютно не хочет баловаться с Мишей и даже не подходит к ней, как бы, ну, ближе, чем на полметра. Возможно, он сразу, как бы, не знаю, там, запомнил ее как не самую доброжелательную, или, не знаю, там, она ему, как бы, незаметно навешала тумаков и покусала. В общем-то, Топыч полностью отказался от дружбы с Мишей и, как бы, вот постоянно спит теперь вместе с Алмазом и кусает его, и мучает, и даже приходится, то есть, разнимать их, потому что Алмазик уже, наверное, честно, я не знаю, жалеет, что однажды подружился с Гномычем. В общем, вот такие дела. И теперь, друзья, давайте расскажу вам, что у нас по питанию, развлечениям и так далее. Итак, питаются коты вместе. Раньше у Топа была своя мисочка с влажным и сухим кормом для котят до 3 месяцев, а сейчас он уже такой смелый, уже как бы не хочет есть и просто начал съедать еду для стерилизованных котов. И это как бы, ну, не очень правильно. Короче, схема такая. Сперва я насыпаю Топе еду специально для маленьких котят, он ее съедает, потом я убираю его миску, насыпаю для взрослых котов, вывожу Топу из кухни, закрываю дверь и запускаю больших. Они кушают потом свой корм для стерилизованных котов, причем кушают они корм для котов с проблемным пищеварением. То есть, как бы у нас была такая история, Алмаз недавно траванулся непонятно чем, и есть ему теперь приходится только диетический корм по 100 рублей за одну пачку. Кушают они втроем утром 2 пачки, днем 2 пачки и вечером еще, по-моему, 2 штуки, плюс сухой корм у них 24/7. И так каждый день они съедают по 6 пакетиков корма, то есть на 600 рублей умножаем это, то есть на 30 дней, это 18 тысяч. Сюда же прибавляем песок, наполнитель за 1500 за пачку, ее хватает, кстати, на 2 недели. В общем-то, плюс 3000 за 2 пачки. И еще всякие там вкусняшки, типа там деликатесов, стиков и лакомств для котов. И это еще 5000, плюс сухой корм, 1 пакет за 2000 на целый месяц. В общем, содержать 3 котов в наше время обходится не очень-то дешево, и в месяц, то есть мне выходит примерно 30 тысяч рублей, что равняется 12 тысячам гривен. Да, я понимаю, что, то есть, они питаются, наши товарищи, не самым далеко дешевым кормом, есть всякая там отрава, типа там Китикет, Вискас по 15 рублей вместо 100 рублей за корм от Хиллс. Это, честно, как бы, ну, надо не любить своих животных, чтобы кормить их вот едой за 15 рублей. Я лучше, честно, сам поем гречку в сухомятку, но куплю им полезный и полноценный корм, чем буду, знаете, есть суши, а мои животные будут всякую там резину жевать и портить свои желудки. Короче, коты живут примерно 15, возможно, там 17 лет, и хочется мне, чтобы их не такая уж и длинная жизнь была, ну, хотя бы безболезненной и вкусной. Поэтому все самое лучшее для них, и всякие там палочки, перчатки, освежители воздуха, кошачья мята, домики мы купили большой на 3, всякие там когтеточки развесили везде, переноски у них у всех разные. Одним словом, живут они в полном комфорте. Возможно, мы заведем однажды собаку, но это уже если будет, скажем так, свой дом, потому что собаки в квартире это, ну, не самая лучшая идея. И я хотел бы все-таки с Линдой, наверное, добермана, а это как бы, ну, не маленький песик, поэтому лучше, наверное, все же это делать именно в своем доме. Там и места больше, и на улице может спать собака, а в квартире, конечно, это уже как бы, ну, места маловато. Так что вот такая крутая компания живет у меня дома. Топыч будет чаще появляться в моих видео, он и сам без проблем бежит в кадр, ему нравится тусить перед камерой, и я все так же по-прежнему безумно люблю Алмазика, хоть и он уже и вырос и стал абсолютно взрослым, но и Топу я тоже сильно люблю и ни в коем случае не дам его в обиду. Вот такое у меня вышло, в принципе, видео. И если вам понравилось, то подпишитесь, поставьте лайк. Если мы соберем 20 тысяч лайков, я сниму еще одно видео с нашими котами, но более веселое, потому что весной мы поедем на природу с нашим большим зверинцем, и можно снять там прикольное видео. На этом еще раз вам всем спасибо, друзья. Увидимся уже скоро на канале. Всем удачи и пока-пока.